Сегодня сотрудниками Следственного управления Национальной полиции в Харьковской области совместно с сотрудниками Департамента защиты экономики в Харьковской области, а также сотрудниками Службы безопасности Украины в Харьковской области с поличным при получении неправомерного вознаграждения в сумме 11 500 гривен задержан заведующий отделением одного из медицинских учреждений города Харькова. Указанный гражданин получил данную сумму денежных средств за помещение на лечение в данное медицинское учреждение, а также на, за оказание влияния на должностных лиц медик, медицинской социальной экспертной комиссии. Следственным управлением национальной полиции проводится досудебное расследование по части 3 статьи 368 Уголовного кодекса Украины, это получение неправомерного вознаграждения, а также частью 3 статьи 369 со значком 2 Уголовного кодекса Украины, это за употребление влияния. За совершение указанного преступления максимальная мера наказания предусмотрена Уголовным кодексом составляет 10 лет лишения свободы с запретом занимать определенные должности, заниматься определенной деятельностью с конфискацией имущества.

Я, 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 я сказал, ответ. на камеру понятуешь целые сосепаковки латексной перчатки. Можно это. Чтобы Ключ от говорите, да? этой стороны. Здесь да? да? Сколько там рушевых хочешь сказать, пожалуйста? Точно сказать Ну, приблизно, ну, тысячу, пять, двадцать тысяч.